Здравствуйте, дорогие ребята, вы на канале Happy 3. Мы наконец-то с вами набрали сколько подписчиков, скажите, 43. 46 подписчиков. Давайте мы наберем 50 подписчиков, я не знаю, как мы будем проходить. Но если я пошел, я не знаю, иметь первый. Прокачиваем костюм. Третий уровень убиваем балкон. Добываем добычные. Добычный замок. Это было бы. Если найду замок, то я допустим запись. Как я. Ладно, дорогие ребята, вы посмотрите шорты, я должен записать шорты со второго мауса Кракен. Кракен. И с вами был на канале Happy 3. Не забывайте подписаться.